считать, танцевать, петь, рисовать. Дружить, жить по правилам родного школьного дома. И, конечно же, достигнуть значительных результатов. Четвертый такой замечательный класс. Сегодня грустит, что возит от вас. А как нам не хочется петься в это, впервые не радует солнце и лето. Вы все объясняли легко и понятно, сколько слов говорили приятно, всегда вас варили, всему нас учили, всегда с душою к зимам подходили. Ведь мы в сентябре, пусть и вовсе не с вами, нам грустно, ведь мы стали с вами друзьями, пусть только мы наших детей научили, с огромным желанием в класс приходить. Вы объясняли, что вместе мы сила, а сколько всего интересного было, которые нас даже олимпиадом не разнообразили призы и награды. Вы добрая, славная, вы лучше всех, поэтому в жизни у вас есть успех. Нам хочется плакать, так жаль уходить, но будем в гости не раз приходить. Учитель первый, взрослый друг, вторая мама детям. Все греет нас теплом духу и ласкою рук этих. Когда нам что-то не понять, глаза блестят слезинки, обнимет, станет объяснять, расскажет по картинкам. Когда повинны, пожурит без неба и пристрастия, и будто мама нас просит, забудет сильно. Когда мы умницы, она за всех сердечно рада, как за родных детей горда, пятерки ей награды. Приходит к концу обучение у вас, и стало немножечко грустно сейчас. От вас так не хочется нам уходить, хоть годик хотелось бы у вас побыть. Вы добрая, очень внимательная к нам, вы в школе всегда заменяли нам вам, водили в театр, в кино, походы, учили читать, наблюдать за природой. Конечно, нам жаль, что уходим от вас. Вас так уважает весь наш дружный класс. Мы вам обещаем, не будем лениться, мы будем всегда на отлично учиться. А вам пожелаем хороших детей и любых всегда интересных идей. Мы будем вам в гости всегда приходить. Даем обещание, дети! Да! Вы первый учитель, нам вас не забыть. Вы лучший учитель на свете. Насколько мне повторяли, ты посмотри на меня, ну. Я все летаю, летаю, делаю селфи на память. А у меня такой возраст, что в голове барабаны. Бам-бам-бам-бам-бам. А у меня такой возраст, что в голове одни танцы. Ня-ня-ня-ня-ня. На всю и ты попробуй нас догони. Танцуем, а попробуй. Останови, мы танцуем, а попробуй нам запрети. Стой и не танцуй, просто. Ты можешь делать потише, я все равно это слышу. И дальше все как обычно, да ну и как устаешь тут. А у меня такой возраст, что в голове барабаны. Бам-бам-бам-бам-бам. А у меня такой возраст, что в попробуй, останови, мы танцуем.
тобой и не танцуй. Просто. Послушайте некоторые статистические данные за эти 4 года, что ребята учились в школе. Выучили около 60 правил по математике. Узнали произведения более 100 авторов. Изучили историю своей страны. Съели 4 тонны булочек. Подросли на 24 сантиметра. Подросли на 15 килограмм. Если сложить в линейку все учебники, которые ребята изучили за эти 4 года, то ее длина будет равна расстоянию до Луны и обратному пути к Земле. Научились лепить, вырезать, рисовать, клеить. Узнали состояние своего организма и как за ним ухаживать. Научились подсказывать так, чтобы слышно было другу и учителям. Не разучились задавать массу вопросов. Потеряли в Самаре несчетное количество ручек, линей, гвоздиков и карандашей. Мы крепко сдружились и полюбили школу. За 4 года мы услышали школьный звонок 6500 раз. А еще мы узнали, что такое пандемия и что такое война. Да, ты права. Побывали на онлайн-уроках, радовались нашей победе и грустили за погибших. А еще когда они поют о доброй энергии, от их песни можно заметить мощность нескольких атомных электростанций. Thank you.
забывать, что остается все нам делать, лишь приходить и помогать. Мы вам желаем оптимизма, пусть будет лучший новый класс, но на поле патриотизма вы не бросайте все же нас. Во всем по-свойски разберетесь, когда в опалу попадем, а будет нужно заступитесь, и с вами мы попадем. Нам учитель дорогой, ваш характер нравится. Кроме вас никто другой, с нами мы не справимся. Вы добры, справедливы, вы во всем приветливы. Самый лучший чувств порывы выражает вам наш класс. Что важно для старших, для маленьких нет. Мы думать не думали, сколько вам лет. Какой у вас муж, какая получка, и есть у вас дочка, а может и внучка. Легко и охотно входили вы в класс, любили работу, а значит и нас. А мы забывали о папе и маме в часы, отведенные в школьной программе. Мы с подружкой учим роль в нашем классе выпускной. Провели 4 года с ней за партой одной. Вспомнить странно и смешно, это было так давно. Мы 2 глупые девчонки в школьный класс глядим в окно. Первый был у нас звонок, первый был у нас урок. А теперь прощай, учитель, первый школьный педагог. Были радостные дни и грустные бывали мы. На всю жизнь один запомнил, первый школьных лет огнем. Переходите, старший класс, выпускной сейчас луна. По школе лишь начальная, все-таки печально нам. Для нас вы были самые-самые-самые. Мы очень-очень-очень любим вас. Мы называем вас второй мамой, если своими вы зовете нас. Мы стали старше, будто вам на части. Остался позади 4-й класс. И будем учиться в 5-м классе. Пусть рядом с вами, но уже без вас. Разлуки, боли, гордости с вами разделим мы сегодня пополам. И унесем багаж богатых знаний, что терпеливо вы дарили нам. Вы нам на руку скажете счастливо и наберете новый 1-й класс. И будете все так же терпеливо учить других, как вы учили нас. И будут нас учить другим предметом. И мы войдем в другую колею. Но вспоминать мы будем учиться светлым. Учительницу первую свою. Знаешь, радость это хлопья с молоком. Пробуй, я угощаю. Тут до края света 5 минут пешком. Ну а мы долетаем. В облаках никто не сможет рать глядеть наши белые кеды. А мы там, где прямо каждый день можно спать до обеда. А знаешь, все мечты такие сладкие на вкус и цвет. И выше неба ты мне улыбнись, я улыбнусь в ответ. Давай полетаем, что ли, это так легко ли? Не волнуйся, я держу. Давай прогуляем школу, обещаю, что я никому не расскажу. Давай полетаем, что ли, облака сквозь шторы, как обертки от конфет. Давай прогуляем школу и закажем школой кучу счастья на десерт. Говорю же, это просто леденцы, никакие не звезды. Наберу в карманы горстки только, не рассказывай взрослым. Побежали будем сколько захотим, трогать небо руками. Обещаю, мы вернемся к 9, чтобы не отругали. А знаешь, все мечты такие сладкие на вкус и цвет. И выше неба ты мне улыбнись, я улыбнусь в ответ. Давай полетаем, что ли, это так легко ли? Не волнуйся, я держу. Давай прогуляем.
Болтаешь на уроках? Нет. Списываешь? Да что вы! Дерешься? Никогда. Да есть ли у тебя какие-нибудь недостатки? Обманываю много. Да.
когда в школе проматываешь маленькое родительское собрание учеников, родителей и учителей. А что это значит маленькое? Это я, ты и Грехом. Yeah.